Можешь подробно разъяснить, как избирается халиф и объявляется халифат? И кто такие ахлюль халь валь-акд? И также это в общем, и кто они на сегодняшний день? Алхамдулиллах, вассаляту вассаламу аля расулиллах, амма ба'д. Если эта тема объяснить, нам 5-10 минут не хватит. Это вопрос ответить, чтобы быстро ответить. Коротко объясним, как выбирается халиф. Ни в Коране, ни в хадисе определенно вот так должен халиф выбрать, не объяснено. Но когда мы смотрим, Пророк саллаллаху когда сказал, и аль-хиляфату мин ба'ди 30 сана, после меня хиляфа 30 лет. Это 30 лет, которые были халифы, как выбирали. Теперь мы это посмотрим. Из этого исходя ученые выбрали, каким образом должны халифы выбирать. В первую очередь, когда наш пророк, саллаллаху алейхи вассалям, умер, собрались, коротко скажем, собрались подвижники Бани Сакиф в такой местности. Там и собрались ансари и мухаджири, единогласно, 99% из них, там Саад ибн Убада, который делал байат, большинство из них дали байа Абу Бакру ради Аллаху анху. Получается, ахлюль халь валь-акд с подвижников выбрали халиф Абу Бакр ради Аллаху анху. И таким образом первый халиф выбрали после смерти Пророка саллаллаху единогласным мнением ансаров и мухаджиров, кроме одного, этого Саад ибн Убада, сподвижника пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Это первый выбор халиф. А второй халиф был после него кто? Умар ради Аллаху анху. Его как выбрали? А его выбрали по совету Абу Бакра ради Аллаху анху. Абу Бакр написал, что после него, чтобы выбрали Умара, и сподвижники согласились, коротко скажем, согласились в выборе Абу Бакра, и Умар стал халифом. Ибн Таймия говорит, рахмахуллах, если сподвижники не согласились с выбором Абу Бакра, Умар не был бы халифом. С этого мы понимаем выбор Абу Бакра тоже, что Пророк саллаллаху не оставил за собой халиф. И второе, байат Абу Бакр был после мушавара предвеков сподвижников, командир сподвижников, например, мухаджиров и ансаров. И третье, что не обязательно единогласное мнение, что было. Хватает большинство ахлюль халли валь-акд байат дали. И все, чтобы они были, это маджлис тоже не обязаны. Все большинство ахлюль халли валь-акд собрались и выбрали, это хватает. Это маджлис Али тоже не был, когда выбрал Абу Бакр, потом, после смерти своей жены Фатимы, ради Аллаху анха, Али дал байат перед всем Абу Бакру. Как мы сказали, Абу Бакр, Умар выбрали по совету Абу Бакра. С этого понимается, Абу Бакр выбрал Умара после того, когда ахлюль халь валь-акд попросили у кого? У Абу Бакра, ир аляна я халифа Расулуллах. Подскажи нам, кого после выбрать. Это указывает. И второе указывает, что можно определенного человека после халифа выбирать, одного человека, чтобы за собой оставить. И что это тоже доказывает, что можно на письменном виде оставить, после будет халиф какой-то, какой-то. И не хватает, чтобы кто-то сказал, после меня такой халифа будет, надо обязательно ахлюль халь валь-акд, чтобы байат дали этому халифу, который они оставят. А так, после смерти Умара, ради Аллаху анху, Умар тоже оставил после себя шестерых, которые мубаширин бильджаны, которые были при жизни, которые им сказали обрадованы раем, их оставил после смерти, из них выбирает халиф. И с этого
После большого мушавара Абдурахман Ауф ходил, советовался с большими сподвижниками и людьми. И после мушавара все единогласно выбрали кого? Усмана, ради Аллаху анху. Был халифом Усман, ради Аллаху анху, и согласились, что Усман был халифом. После мушавара, несколько дней, Абдурахман Ауф нормально даже не спал, после совета со всеми сподвижниками выбрали Усмана. А хиляфату Али, четвертый халиф, его время очень было трудно. Усмана убили, и который фитна, раскол увеличились, но Али тоже выбрали большинство Ахлюль-Хилли вал-Акд, Яман, Хиджаз, Ирак, только единственный Шам с Муавией вместе не дали байат. Али сказали, сперва убьем убийцев Усмана, потом выберем халиф. Али, мне не было другой, это история, сейчас не скажем. Таким образом выбирали 4 халифа. По большинству. Да, по большинству, по советам Ахлюль-Хилли вал-Акд. Вот этот, с этого исходя, выбирается халиф Ахлюль-Хилли вал-Акд, Ахлюль-Халли вал-Акд. Ахлюль-Халли вал-Акд собирает и выбирает халиф. Первый такой тарика получается. Кто такой Ахлюль-Халли вал-Акд? Ахлюль-Халли вал-Акд, как ученые объясняют, эти люди, ученые и головари, и сказать, люди, которые можно объединять головари, и ученые, которые за ним идут остальной народ. Предводители. Предводители, которые за ним люди идут. В наше время, кто такой Ахлюль-Халли вал-Акд? Коротко, это амиры джамаатов, муджахидов, и также ученые, которые за ними стоят муджахиды, и также факихи, и также передовые люди, как ученые говорят, которые люди за ними. Вот это Ахлюль-Хилли вал-Акд нашего времени. Если говорить сейчас, объединиться невозможно в одном месте, но если это время, если хотят объединить и советуются, можно этого делать. Вот это Ахлюль-Хилли вал-Акд. Это первый час, как я сказал, Ахлюль-Халли вал-Акд выбирает кого? Халифа. Большинство Ахлюль-Халли вал-Акд. Второе что? Второй выбор, как делал Абу Бакр, оставляет за собой халифа, и остальные Ахлюль-Халли вал-Акд соглашаются его выбором. Есть еще другой выбор, третий. Этот, как ученые говорят, при необходимости ислам разрешено мертвечину кушать. Когда человек умирает, нету другого кушать, мертвечину разрешается кушать. Или же человеку застрял в горле кусок хлеба или что-то вверх-вниз не идет, чтобы не умер, кроме вина, если рядом не идет, это вино тоже ему разрешено выпить, чтобы это оттолкнуть, то, что застряло в горле. Такой же метод есть, четвертый, который разрешает ученые, как сказали ученые, четвертый метод это метод биль-кахр вал-галаба. Имеется в виду силой отобрать от другого халифа хиляфа. Завоевать хиляфа силой, убивать мусульман, убить халифа, вместе с ним убил его и сел и держит пост халиф. Здесь ученые говорят, обязуют народов дать баят такому халифу, если у него силы есть, и он власть под собой взял. За что? За то, чтобы не было дальше тоже пролития крови. Этого халифа убрать, другой воюет, этого убрать, другой воюет. И без остановки кровопролития, чтобы не было, разрешили ученые, что такого халифа тоже баят дать. И мы не должны забывать, такой халиф не является самым лучшим халифом. Эта тарика не является тарикой манхаджа нубуа. Если эта тарика является тарикой фуссак. Это тарика дорога фасиков, который халиф стоит фасик. Но ученые разрешили его, как разрешили кушать мертвечину, когда при необходимости, такой дорогу тоже, эта дорога имеется в виду тарика, эта дорогу разрешили ученые. За что? Что не было кровопролития дальше, остановить кровопролитие, чтобы распространилось спокойствие в государстве. Такому халифу баят разрешили ученые. Но это достичь такой тарика, убивать, воевать за такую вещь, это является фиск.
это является фасиком, тот халиф тоже, который это делает, это является как кушать мертвечину при необходимости. Такой хукму, это билгаляба. Если люди говорят, на этот пророк сам сказал, затем будет хиляфа аля минхаджин нубуа. Если минхаджин нубуа, мы сказали вот эти три вещи, как халиф и после пророка выбор. Если таком способом выбора халиф, то является дорога пророка минхаджин нубуа. Если не такое, а четвертый, это не минхаджин нубуа, это минхаджин фуссака. Но это тоже считается халифом, если он под контролем взял власть и под ним, который защищает мусульман, но хоть он таким недозволенным путем завоевал его, все равно ему баят должны давать. На сегодня же это не применяется. Это всегда применяется, имеется в виду, вот это турук, все туруки. Я имею в виду, там сегодня власть не захвачена, да? Вот имеется в виду, власть захватил, если был халиф, убрал его, другого поставил, тоже баят дается. Нету халиф, тогда должны собрать ахлю валь-акд и выбрать халиф для мусульман. И это халиф должен, как всегда говорит, как сказал пророк, аль-имаму джунна. Имам кто? Щит, который защищает. Щит что делает? Защищает от оружия кафиров. И также имам должен защищать под его контролем, который есть мусульмане. Так говорит имам ан-Навави рахимахуллах. Имам щит для мусульман. Имам сам должен, если сам даже сам себя не может имам защитить, он для мусульманов имамом не является. Он должен себя защитить. И под контролем мусульман защищать, тогда только является хиляфой. А так, когда нет этого контроля, это не является хиляфа аля минхаджи ан-нубуа. الحمد لله رب العالمين.